Хочу показать вам симулятор для начинающих летчиков. Данный симулятор в домашних условиях. Мы выбрали Нью-Йорк. Управление самолетом через джойстик. Тут мы можем выбрать любую страну. אתה עושה לך לשולט בו עם הזנב, אתה רואה? הסטיק של השליטה. Существуют варианты выбрать множество самолетов. Это у моего друга, и мне очень понравилось. У меня даже получилось самому посадить самолет. Так этот симулятор называется.